Мы сейчас находимся на последнем блокпосту возле Марьинки. Так называемая нулевка. Это нулевой пост. Дальше, вот там дальше. Следующий блокпост, это уже блокпост тех людей, которые называют себя ополченцами. За моей спиной находится город Донецк. Вот, буквально вдалеке вы, вы даже можете видеть там очертания этого города. Сюда мы приехали для того, чтобы провести операцию по освобождению наших заложников, которые находятся на данный времени на территории ДНР. Сейчас наш переговорщик на автомобиле пересек границу ДНР и находится сейчас там. Его задача путем переговоров освободить несколько наших заложников, которые на данный период времени находятся там. Сейчас мы не называем их имена до того момента, пока они не будут оказываться на нашей территории. Эту операцию проводит группа «Патриот» волонтерская и Министерство обороны. нашей группой, лично мною и моими друзьями был создан благотворительный фонд, благотворительная международная организация, которая возьмет на себя реабилитацию военнослужащих, которые были в плену, их адаптацию. И также, естественно, мы проводим работу с родителями. Только вот буквально на днях мы закончили все юридические ну, аспекты, связанные с регистрацией, открытием и всего остального. Это называется волонтер-фонд. Мы планируем привлечь друзей, которые находятся в моей стране, в Грузии. Это ребята, которые живут, община в Канаде, украинская, в Америке. Мы надеемся подключиться Германия, Франция, потому что ну, на самом деле это просто колоссальный пласт. Я об этом еще ранее не говорил, вы, наверное, это впервые слышите. Но это не только э, помочь семьям финансово, это также э, постараться создать рабочие места и э, ну, помочь ребятам э, в адаптации уже в жизни после плена. Действительно, очень большая проблема найти ребят, которые находятся в плену, в том числе гражданских, волонтеры, которые попадают в плен. Дело в том, что очень много есть созданных у них бригад, и они содержат наших пленных. То есть очень большая проблема найти этих ребят. Не все командиры идут на контакт, не все сообщают фамилии ребят, которые находятся в плену. То есть это очень трудоемкая работа, по крупицам приходится собирать. Зовут тебя как? Точно. Это тот кто нам нужен. Меня да, да. зовут Олег. Это не парка. Я тревог. человек Это, да, это да. Василий Будик. Как Василий. фамилия? Казак. Да, да. Ну вот, это та группа, как, которая занималась первой да, на да, народной земле. Ну это волонтер, довольно ну, интересный. Сейчас <с поедем <с уже домой. <с <с конечно ничего держись брат все нормально уже все теперь все прошло я думаю что я познал ады да. в своей жизни теперь держись держись брат все тишка давай. Давай. все давай садись волонтер я возили своим э, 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 как, мобилизованным передачи от родных от детей от матерей от семей и но ну, так нас блок пост последний не предупредил и мы попали ну там много наших, да. Много волонтеров, много солдат, много просто попавших людей, неизвестно почему. Я с Херсонской области, с района, село Коммунаровка. Работаю я председателем сельского совета. Занимался с августа месяца доставкой нашим Ребятам, вещи, продукты питания. Все, что люди собирали. Неофициально волонтер. И что вы теперь будете делать? Вы будете продолжать дальше заниматься? Конечно. Там же наши ребята. переговоры крайне тяжелые крайне трудно проходят но результат есть и можно поблагодарить группу патриот которая принимает в этом активное участие и действительно делает не какие-то там заявления о которых ну, популистские заявления, а делают реальную работу, делают реальные шаги для того, чтобы наши ребята э, имели возможность оказаться дома. Рук, рук, руки и флаг. Будьте вы здоровы. Спасибо. Вам спасибо. спасибо. Держи вам. Мы сюда обязательно Вы выздоравливаете. Вы, вы приедете. Спасибо вам огромное. Расскажите, что это за флаг? Это родной Украины.